Вот такие сообщения мы иногда получаем от наших клиентов. Ничего не понятно, но очень интересно. Курьер уже приехал, так что давайте разбираться вместе. Тестировать будем на специально созданной песне для этих целей. Очень плохая музыка. Чуть кровь из ушей не пошла. Будущих народных артистов России так слушать негоже. Поэтому давайте посмотрим на причину такого звука изнутри. Откручиваем все винты и вынимаем динамик. Нашего виновника торжества долго искать не пришлось. В мембране пиздец. Новые запчасти на яблочную продукцию практически всегда есть у нас в наличии. Ну а если чего-то и нет, то доставка за пару часов всегда выручает. Вворачиваем взад уже новый аккумулятор с динамиком. Обязательно вставляем все, что было вытащено, и прикручиваем открученное. Следим за тем, чтобы не осталось лишних винтов. Убираем следы присутствия и включаем очередную хитяру для проверки.